ляг со мной, мои веки устали. Соприкоснись под одеялом гладко выбритыми ногами. На вчерашней площади восстания его снег не растает, как в прошлом и мой. Он с каждым годом становится другой, голодный тобой. Он с каждым шагом приближает покой. Мы дети, вскормленные толпой. Я прошу тебя этой ночью ляг со мной. Я успела полюбить твои испанские волосы. Мне остается выкрасть твою фотокарточку. Я буду плакать, когда он или она попробует на вкус твой полость рта эстетично, без языка. И ты прошепчешь хриплым голосом слова: ляг со мной, и я снова жива. И знаешь, ты в тех строчках практически ни при чем. Каждый ищет подобие себя, находя отражение в лужах улиц. Мне сложно назваться врачом, изучив Камасутру с утра, сутулюсь. Теперь ты знаешь мой отрицательный, на твой положительный вопрос. И мне плевать, я и мятные пряники пирсинг вставляю в нос. Ведь мне поставлен диагноз маниакальный психоз. Целую вас нежно, с большей страстью, засос. Любовь моей жизни из страны Оз потерялась на карте мира, вышла замуж всерьез. Остается нерешенный только один вопрос. Я ярко выраженный эгоцентрист с отсутствием веры. Я ярко выраженный эгоцентрист, гениально хотевший с тобой заняться делом. Из твоих улыбчивых: мило, привет, как дела? Отвечаю сперва. Я изучаю дидактику, 440 вопросов о воспитании, 375 советов образования нового интеллекта в традиционных условиях железного бытия. Я изучаю дидактику, и мне кажется, зря. Я не скажу тебе самого главного, я всех истратила, когда мне стало холодно. Ты не хочешь знать обо мне ничего нового, я всех придумала не для себя и решила последний вопрос. 10 секунд на оценку любви, 1/3 часа на оценку дружбы, 200 шагов на оценку тебя, 9 секунд на оценку обоймы. По скрипту обойдемся без роз и не буди меня, ведь я ярко выраженный эгоцентрист с отсутствием веры. Я ярко выраженный эгоцентрист, гениально хотевший с тобой заняться делом. Сложно признаться в поражении, в тряпичной преемственности.
искать значение. Это все кошачьи, прямо сон одиночества, удавая в легкости розовых подушечек, горной параллелью обрету спокойствие, оставаясь преданной своему отрочеству. Ведь наши сигналы были разные. Ты не узнаешь меня на улице, полюбив другую женщину. О, если она порядочная дама, то непременно согласится шлопать тебе носки. Ты будешь чувствовать себя героем, а я писать новые песни от тоски. Может, начнут посещать синематограф чаще, чем два раза в неделю. И на старости лет посажу клубни цветов в горшки, поставлю их на подоконник, чтобы тлели. Или заведу любовницу. Но нужно же кому-то посвящать стихи. Наши параллели пересеклись на данной плоскости. Без робости, без косности. И слава Богу, без костей. Я не рожу тебе детей, точнее сына. Ты не назовешь его Максимом. И делая выбор, выбираешь единый путь. Выбираешь один раз, час, платок, заголовок, судьбу. И делая выбор, я оставляю росписью свой псевдоним. Вам и им я оставляю росписью. Хензина, не псевдоним. Стихотворение про одиночество последнее. Называется «Понедельник». Эта ночь никогда не закончится. По понедельникам забываешь слово «одиночество», медленно сочившееся в пресном имени. По набедренным линиям вниз живота от уныния проскальзывало, как дым сигарет. Когда меня и тебя нет рядом, на траве или кровать, а впрочем, да наплевать ты. Спасибо, я мила Хатина. Я люблю.